Вітаю, шановні глядачі на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні в нас в гостях Валерій Шатилович. Вітаю, Валерію! Вітаю, Люба, Вітаю всіх глядачів. Валерію. Дуже багато людей запитують: ну коли в нас налагодиться питання зі світлом? Чи дійсно ми будемо переживати важкий період ще гірших блокаутів? Як ви бачите цю ситуацію? Що нас чекає в серпні місяці? Знову будуть відключення. Да, у меня ощущение, что это все еще продолжится, но, в общем-то, я думаю, что в августе немножко станет полегче. И вот ощущение того, что, знаете, еще проблема будет, но в скором времени должны ее решить. То есть, я думаю, это не август, но к осени, я надеюсь, что свет уже будет регулярно. Вот такое возникает просто как ощущение. Я не скажу, что я вижу прямо свет. Но у меня вот есть внутреннее ощущение, что свет будет. Угу. Э, скажите, пожалуйста, вот эти блекауты, которые нам прогнозируют по 12 часов, по 10 часов, они действительно возможны? Нет, ну такие длительные у меня ощущения, они есть сейчас, я знаю, но вот как бы ощущение, что, знаете как, периодически вот я вижу, то зажигается лампочка, то тухнет, то зажигается, то тухнет. Но мне не нравится вот другое, то, что я ощущаю, что это какая-то проблема с перспективой, что вот это опять могут сейчас немножко наладить, а потом снова мы вернемся к этому. Вот как будто бы это ну, стремятся сделать нормой. Угу. Валерий, можно запитать о осветления, если это хотят сделать нормой? для кого это будет э, нормой? Для власти или для украинцев? Как вы думаете, что приховывается за этими отключениями? Действительно аварийная ситуация? Чи есть какая-то э, зрада? Ну, у меня есть четкое ощущение, что э, дело не, не в том, что аварийные какие-то проблемы есть у нас. Нет. В этом есть какой-то скрытый смысл. Угу. Сложно влезть в голову как бы, тем, кто управляет этим светом, потому что я же не знаю, кто его включает или выключает. Но вот есть информация о том, что это делается специально. Угу. Валерию, как вы думаете, до конца року, этого года, стоимость на электроэнергию может свыситься? Или будут нас ставить перед какой-то альтернативой? Ну, сейчас же уже увеличили. Вы имеете в виду, еще mm -hmm. раз, будет ли еще раз да, увеличение? Чтобы снова поднимали тарифы, у меня ощущений нет, пока мы будем жить по этим тарифам. Но вот я вижу, что цифры бежат вверх. То есть, как бы может быть, увеличиваться будут цены, но не так афишироваться это будет громко, что вот мы поднимаем mm -hmm. тарифы. Но вообще будет, конечно, дорого людям, дорого платить. Ще одне запитання це загроза від води, про це зараз говорять усі. Чи бачите ви, що наш ворог може зробити якусь провокацію на території Київщини, яка буде стосуватися затоплення Києва? Ну, знаєте, у мене от приходить така інформація, що це як туз в рукаві. Тобто, це не хочуть діти прямо зараз, найближає время. Но этот вариант наш враг рассматривает как один из возможных вариантов решения ну, его вопроса. Да? Как бы это есть, но это придерживают. Вот пока к этому не планируют прибегать. Угу. Ну, как бы вот у меня ощущение, что они как хотят, знаете, со всех сторон под, поднадавить на нашу власть, на нас, на Украину, на Киев. А тогда они уже сделают вот это с водой. Угу. Ну, будемо молитися, щоб у них не вийшло. зараз говорить про те, що можливий наступ зі сторони Білорусі. І під загрозою може опинитися Волинська, Рівненська, Житомирська, Київська, Черка... Чернігівська області. Ворог відступає від кордонів, робить якісь маневри, щось відбувається. Чи можна подивитися, чи є нам загроза до кінця року зі сторони Білорусі? Ну вот, давайте я буду озвучивать то, что я вижу. Да? Вот сверху для меня это Беларусь. Она светится таким темно-коричневым цветом. Да, в ней есть оружие, но его немного. Есть ли тут русские войска? Ну, они есть на границе, но их тоже немного. Значит, и будет ли наступление? Вот как бы Беларусь сверху, Украина снизу по карте. Тогда будет ли наступление? Я не вижу пока наступления. А я вижу, что они вот держат, кошмарят границу. А обстрелы населения в Украине, Черниговской, Киевской, Житомирской области со стороны Беларуси, возможны? Ну вот я не вижу массированных обстрелов. Да, вот одна какая-то ракета летит. Вот еще вроде бы как. Но это какие-то нечастые такие атаки могут быть с белорусской стороны. И вот эта территория, ну как-то она защищена. Вот Киевская, Житомирская, Волынская область, Черниговская. Я не чувствую здесь опасности. Ну вот такой, допустим, как это было в начале войны. То есть можно сделать вот такое предсказание, что нет угрозы для этих областей. Валерію, я підготувала для вас сім напрямків, які зараз найгарячіші. Давайте ми їх подивимося. Шановні глядачі, напрямки підготувала в телефоні. В мене є запитання на пам'ять. Я їх не можу так висловити, тому вже потерпіть те, що я читаю з телефону. Так ми беремо офіційні дані Генштабу угу. на сьогоднішній день. Дуже важка ситуація в Харківськ на харківському напрямку. Там відбулося сім бойових зіткнень на районах населених пунктів Глибоке та Вовчанськ. Що чекає цей напрям найближчим часом? Чи зможе ворог зайняти наші позиції, чи навпаки, ми відвоюємо? Знаете, какой-то такой образ я вижу, как колесо, которое вот крутится так, и в него попадают люди, выскакивают их останки. То есть, да, там были тяжелые какие-то бои, видимо, очень много э, умерших. Вот какие-то куски таких людей я вижу. А что будет дальше в этом направлении? Ну, сейчас вот это колесо как-то поворачивает туда-назад. То есть я думаю, что активного продвижения здесь не будет. Они вот как бы, ну, как вам сказать, пришли, поубивали, поубивали, постреляли и снова вот как-то прячутся. То есть готовятся, как будто бы к новому. Но такого вот активного наступления здесь нет. На Куп'янському напрямку, що відбувається, там було 9 атак за добу. Сили оборони відбували штурмові дії противника біля Синьківки, Андрівки, Піщаного, Берестового та Степової Новоселівки. Друзі, а ви знали, що в нашому телеграм-каналі ви знайдете багато цікавого. Гороскопи, афірмації, езотеричні цікавинки та ексклюзивний контент від наших найкращих майстрів. Посилання у першому закріпленому коментарі. Підписуйтесь. Здесь я слышу большие взрывы. Здесь враг, конечно, использует очень какие-то такі мощні ракети, бомби. Здесь он будет продолжать активність. Я вижу таку косу, которая косить, як все. на своем пути. Я думаю, что они вот там их много, мне кажется, что их там много, и что они вот там прут им важно. Здесь идут тяжелые бои, очень тяжелые. Здесь они как бы хотят все стереть. Тут uh -huh. они тут они наступают. А где то, что о чем мы говорили вот до этого? Uh, мы говорили Харьковский. Но... Харьковский о, это вовчанский. что? Ага, Волчанск. Ага. Но ну, здесь их получается uh -huh. меньше, они больше здесь. Купинский напрямок. А, давай подавимся Леманский напрямую. Луман. Так, Лиман. Это Донецкая область, вот как mm -hmm. раз граничит с Харьковым. Так, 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 Леман. Лиманский напрямок. Тут тоже довольно такие активные бои идут. Вот если здесь Купинский, я слышал, какие-то такие очень большие взрывы, такие очень громкие, то здесь как много взрывов. Такие, знаете. Ну, вот быстро ракеты, которые быстро вылетают. Лиман, лиман. Ну, тоже здесь нет людей. Я не чувствую, тут мира тут нет. Тут, тут будут продолжаться бои в ближайшее время. Ну, мы говорим, конечно, про ближайшее время. То есть, mm -hmm. там, я знаю, ну, месяц давайте мы будем где-то так. Mm -hmm. Сиверский напрямок. Сейчас речкам чикаем. Сибирский напрямую. Так, это линия столкновения наших mm -hmm. войск и их. Да. Ну, я вижу, что, конечно, здесь враг преобладает численностью. И вот такой образ я вижу солдата, который прячется за щитом. Mm -hmm. Щит на щиту наш герб. Он весь светится, то есть как бы Бог ему помогает, но они здесь еле-еле держатся. Тут uh -huh. очень тяжелое какое-то такое направление. Ну, тут вот, скажем, тут российская армия численностью давит, большим оружием и численностью. Uh -huh. Поэтому эта зона пока место для Украины, оно не несет хороших новостей. Пока только плохие новости оттуда. Скажи, пожалуйста, вот это город Северск, оно же находится на кордоне, а вот что происходит на Луганщине сейчас? Что там ворог делает? Сколько у них зброї, Чи готовы они пойти в атаку? Ну, я вижу, что все время идет. Я вижу поезда с оружием, подвоз идет. Но сейчас, наверное, не так активно, как раньше. Uh -huh. То есть как-то все-таки меньше дають оружие. І от поруч сразу же, місто Краматорськ, uh -huh. бачиш, вот тут от зараз точаться запеклі бої, от саме в цьому районі. Дай подивимося, Краматорск і поруч Дружківка. Там сім 7 разів була окупація. Северский напрямок. передавали то, то, то Украина, то Россия, да, семь раз? Не-не-не, э, семь э, разив був штурм. А, штурм, раз. да. На Краматорском напрямку часи в яр. Ага. Семь разив атаковали. И Клещиевка там, и Опытного. так э, також э, были ага. штурмы. Ну, в самом ближайшем времени, опять-таки, это не то тут пока хороших новостей нет тут очень тяжелые бои продолжаются я вижу это знаете как э, зона за которую они очень держатся то есть этот город он имеет для них огромное какое-то значение и они бросают ну, все что можно лишь бы его взять Турецк. турецкий турецк. так вот он турецк да. Турецк э, Ворог здійснив 11 атак э, на подалеке северного Нью-Йорк та Турецкого самого. Ну вот я вижу что здесь враг как будто бы боится э, Украины на в этом направлении. Тут Украина имеет, она более подготовлена mm -hmm. здесь. Тут видим ну как здесь это же мы будем говорить там кто батальоны там более подготовлены может быть более профессиональные. Здесь я ощущаю что вот те, кто идут штурмом на Торецк, они боятся Украины. Uh -huh. У них есть страх Украины. И как бы они идут и стреляют, но в это же самое время боятся, очень боятся. Есть еще одно место, очень важное, там очень много мирного населения, Покровск, Освин, и 24 было штурмовые действия. В направлении этого міста, в таких населенных пунктах, как Прогресс, Воздвиженка, под контролем Украины, да? Так, так, так. Вот я вижу, да, что флаг Украины здесь высоко висит. Нет, за Покровск будут, будет наша армия держаться, его отстаивать. И тут я не вижу в ближайшем времени, чтобы они его оккупировали. Нет, Покровск остается Украиной. Угу. А Курахев это место? Курахив, сейчас найдем Курахев. Не тут. Гуляй полы. Гуляй полы тоже будем разглядать, что его чекает. Давайте пока посмотрим гуляй полы. Да, пока вы будете искать Курахив. Так, да, гуляй полы. Вот здесь, на этом направлении враг может использовать... Какие-то такие оружия с ядами я вижу, вот черный дым. Uh -huh. То есть как травить может. Может быть это вот эти кассетные бомбы. Или же еще... Тут травля идет, тут травят. Вообще я вижу, что наш враг, он пытается травить. Как какие-то яды использует. Uh -huh. Причем травить может и воду, и воздух, и то, и другое. Но тут, видимо, бои тяжелые, потому что я вижу просто дым. Не могу вот этот дым разогнать и настроиться. И тут вижу, что здесь, опять-таки, здесь их много. Здесь они так вот хорошо идут, как мощно идут, да. Очень активно могут отодвигать наших военных. Но гуляй поле они не взяли, да? Ну вот они, они здесь. Наши там трима, тримают. Трима, из последних сил, да. Но они вот так идут, я вижу, как танк. Да. Без каких-либо вот сомнений. Мрут, мрут, но идут. Но идут так, активно очень. Угу. Курахев. Ищем все-таки Курахев. Я зараз тебе ее сделаю. С на телефоне. Бачишь, у нас просто не настолько есть возможность показать это в эфире, видишь, и тут вот есть боевые действия, которые идут, насколько это возможно. Mm -hmm. Вот тут и погрузка, видишь, всё mm -hmm. все, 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 все тут есть, все направления. То есть это тёмное, это оккупированное, да? да? И куда У, они движутся, стрелочками та, куда это, они движутся? Вони... И видишь зону столкновения, и э, мирное население, вот видишь Таранск, Нью-Йорк, Так, а Курахев где? А вот, Курахев mm -hmm. тут. Да. Значит, вот его надо искать, где-то здесь Курахив, mm -hmm. Торецк mm -hmm. mm -hmm. и выше, выше Торецка, mm -hmm. Часивьяр. Mm -hmm. а нет, это Курдюмевка, Клещивка, Андреевка, Курахив тут не написано. Э, напевно, что на этой мапе Курахова нет, мы не можем да? его найти. Да. Ну, давайте я так на попробую все... настроиться Тут на просто название. На все места. Курахив, Курахев. Тут я вижу много заминированной мины. Но Курахив, мне кажется, что там нет прямого столкновения. Там русские с одной стороны, Украина, с другой стороны. И вот что-то за Курахивка, вот тебе, будь ласка, да. Курахевка. Uh -huh. Ее тут немає на мапі, потому что uh -huh. поселок. Вот, вот он на Белязоре, uh -huh. но Волченко, Волчанка, Чемученко. Это в Донецькій области. И он біля Селидовского, Селидова. Uh -huh. Селідове. Uh -huh. сейчас найдем Селидова. Uh -huh. Так. Новая Селідове. не, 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 не. Селідове. Недалеко від Покровську, Покровську от. Покровськ, так. і селідове. От тобі Курахове <гум> ага, маленькими буквами життів, а от тобі Селідове, селідове вже великими да. буквами. Да, його було важко <гум> знайти. <гум> да, да, да. так, Курахове посматрили, селідове, селідове. Тут Украина хорошо держится. Я вижу, тут стоит замечательно. Uh -huh. Так уверенно, высоко солдаты стоят. Такой образ хороший, что uh -huh. тут они уверены. Uh -huh. Так, давай подаемся далее. Какие еще направления? Гуляй. Uh -huh. Пола мы говорили, ор... район. Какой? Орехів. От гуляє поле, а от Орехів. Вони поруч, угу. и там орки, конечно, нищат все. Ну я же говорю, тут дым такой, что даже не видно ничего. Тут Украина пока готовится давать отпор. Я вижу, копит, копят силы. Здесь будет отпор, но сейчас враг очень активен. И в Орехове, и в Гуляйполе, так? Да, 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 да. Вот там они, получается, как бы они передохнуть не дают uh -huh. даже. Вот все время обстрел, обстрел, обстрел. А что происходит в Токмаку? Он там сейчас ворог находится. Токмак и Мелитополь. Ну, вот Токмак, я сразу видел, что там готовят военных. Uh -huh. Что они туда сводят военных, они как-то и готовят там. Uh -huh. А, а так, Мелитополь. Uh -huh. Мелитополь. Ну, Мелитополь какая-то более спокойная жизнь. Мелитополь, они как бы. Я не вижу его, чтобы он так активно, по городу ходил. Нет, они себе заседают, где-то вот прячутся, просто там. Они этот город не трогают. Как они свои дела делают, и то прячутся. Вот как-то есть немножко у страх. Ну, чтобы не издали никому, чтобы Украина. Не знала, не, не стреляла туда. Mm -hmm. Ну, я вот вижу, что они как-то прячутся на каких-то, как заводах старых. Ну, вот какие-то такие. Они неспокойно идет по городу, русский солдат там. Там он так, перебежками туда-сюда. Окупована Васильевка и окупованный Энергодар. Ну, тут тоже. Тут тоже они более так, я вижу, как сказать, сами пози... От прячуться, но так. каких-то таких зверств я не вижу там. Mm -hmm. uh, давай тепер подивимося, uh, що чекає Енергодар, чи його звільнять до кінця цього літа, чи uh, це буде предмет торгу. Ні, звільнення до кінця літа я не вижу. Давай подивимося тепер Херсонщину. І там зараз дуже такі. Uh, запекли идут бои. Давай подивимся. Здесь выходит. я вижу флаг Украины выше, выше, выше становится. Видимо, Украина тут имеет успех. Чи сможем мы повторить повернение правобережья Херсонщины на левом березе Херсонщины? Должны. Как можем и должны. Но будет ли это до конца лета? Ну, в течение месяца я вижу подготовку только. То есть совершенно скоро. Да? Ну, это не в самое ближайшее время, будем так говорить. А, что сейчас э, готовят против наших военных оккупанты? Вот, что ты можешь побачить? Ну вот я вижу вот эти дым, дым такой, как яды, яды. Такие вот они как угу. травят. А можна подивитися ось ці яди, хімікати, які вони троють в результаті обстрілів, звідки вони взялися в наших ворогів і чи багато їх є? Ну, Доволі таки много. Причому це їм дають і за границей. Таке відчуття, що здесь Китай підмішаний, що це не російські яди. А Що ці яди роблять? Як вони впливають на організм людини? Ну, вы знаете, эта тема будет для исследования. Надо посмотреть вот отправиться туда, на эту территорию, и вот посмотреть, что происходит там. Это надо немножко больше времени зайти. Медитацию заходить? Да, в медитацию да? пойти ну, и посмотреть. Что это? Я посмотрю. Чи плануют наши враги застосовывать сияды против и мирного населения? Ну нет, я не вижу. Его не так много, чтобы прям всю страну травить. Они вот просто это как с оружием идет. Угу. Это не, не то, что они там распыляют, а оно как вот с оружием. Там оружие, оно уже, вот эта ракета, она уже, уже с ядом. Угу. Она разрывается, я вижу, вот этот дым он уже нехороший. Угу. Не, дым, понятно, нехороший, но как бы он ядовитый, этот дым. Угу. Э -э Зараз э обстреливают Одессу, обстреливают Миколаев. Що чекає Одеську і Миколаївську області? Чи будуть таким чином провокувати наших військових, коли вони будуть звільняти лівобережжя Херсонщини? Ну, попитки є, да, да, да. ну хуже, не буде, ніж є. Угу. Треба держатися. Одеса вистоїть, Миколаїв вистоїть. Зараз є три у мирного населення, три біди, які найбільше тригерять і болить ну, да. українцям. Це війна, друге, це е, брак світла, і це е, проблеми з ТЦК. Сьогодні, 17 липня, дуже багато українців бояться, що ТЦК почнуть звірствувати. Чи є загроза тому, що ТЦК будуть арештовувати українців і прямо хватати їх на вулицях і ще будуть жорсткіші? Ну, я скажу так: я не віжу облігчення Угу. Облегчения я не вижу. А вот эта ситуация, она будет георгией, чем сейчас? Или она будет такой же? Знаете, местами. Где-то хуже, где-то легче. Как-то вот оно так... Ну, в каждой области, в общем, по-своему будет. Угу. Какой-то такой нет единого такого, что вот они так отстали от людей, да? Или что они там как-то более, скажем, гуманным способом призывают на службу. Нет, вот тот делает так, тот делает так, и люди будут, я вижу, ездить. Где-то там легче, там, там меньше ловит, туда люди едут. Uh -huh. Мужчины, я имею в виду, как-то вот так. То есть у нас будет миграция человек. Да, в еще и по стране миграция будет. А что ожидаю на тех, кто не прошел регистрацию и поновление данных? Чи будут сильные штрафные санкции? Ну, будут, будут, я вижу, штрафовать будут будут, к сожалению, как-то так будут себя вести не очень. Как будто вот как... С, мне кажется, что, наверное, штрафы будут свыше 20 тысяч. Как-то вот 20, я вижу, mm -hmm. на ли. Чи будут украинцы штрафами откупаться от від мобилизации? Я не, не понимаю, что я должен посмотреть. Чи, э, чи будут массово украинцы платить штрафы, штрафами, и не идти воевать? Так, откупаться от від мобилизации. Ну, это ж, не, это ж не откупаются так. Насколько я понимаю, все равно штраф заплатил, следующие словили тебя, еще раз штраф. Ну так. Ну, вы знаете, я как-то я вижу так, что кто, не, кто очень не хочет воевать, тот все равно не попадет, будет откупаться. И нарешті наши військові, а, чи мои они обещаны допомогу от наших партнеров, на яку так чекают. Оружие и деньги, да? Угу. Mm -hmm до конца, ну, месяц, по сути. Я пока вижу недовольство. То есть как-то будут, вот через месяц я как бы спрашиваю военных мысленно, да, uh -huh. слышу голос недовольный. Значит, не получили. Uh -huh. Ну, как бы что-то получают, но это не то, что обещано. А то, что обещают, нам дадут или не дадут? Это просто обещание. Ну, у меня ощущение, что надо делить на твое все, что обещают. Що це такое? «водять за нас»? Чи станеться щось гарне, найближчим часом, що зможе да, українців... Да, українців надихнути, змотивувати далі боротися, що стане їхнім натхненням? Можливо, буде обмін військовополоненими, можливо, наші повернуться до да, Так, Обмін дуже, я бачу, обмін, фотографії бачу, як воєнних. Детки вижу какие-то возвращаются. Вот в этом смысле хорошие новости будут, да, в плане обмена, да. Шейки мужик быть, да. Какие еще хорошие новости будут? Ну, вижу солнечная погода будет. Ну, ну как-то, знаете, лето даст силы и снова пробудит вот это единство у людей и желание как-то помогать, сообща трудиться сообща все-таки лето даст людям возможность перезагрузиться, отдохнуть. И уже к осени мы снова-таки будем боевая непобедимая нация, которая немножко отдохнула, набрала сил и требует того, что она хочет. Жить свободно и счастливо. Я дуже дякую за те, что ты сегодня был в эфире. Шановные наши глядачи, у нас сегодня Валерий Шатилович. Ставьте ему подобайку. Не критикуйте нас долго за то, что мы шукали На мапі місця бо треба було знайти саме це місце а букви дуже маленькі. Дякуємо вам за ваше терпіння, за ваш перегляд і за ваші вподобайки.